Пані та панове, стільки регалій, що я не знаю, чи вистачить мені церемонії зараз ці регалії перехвати, але частину спробую. Друзі, єдиний пам'ятник живому класику цій людині існує в Одесі. Ви здогадалися, так, про кого я? Без нього неможливо уявити жодну церемонію. Його вже давно назвали справжнім талісманом не тільки фестивалю, але й міста. Здогадалися? Михайло Михайлович Жванецький! Пане Михайло, запрошуємо вас на сцену. Пане Михайло, заради вас зал встав. Це все вам. Знаменитое движение в карман, Михаила Михайловича, мы с удовольствием насладимся. Прошу вас к микрофону, я помогу вам. Да. Прошу вас. Прошу вас к микрофону или прошу микрофон ко мне, да? Ну уж как получится. Я вот на этих двух страничках пытаюсь что-то сказать. Никита Михалков привез в Одессу Марчелло Мастрояни. Тот обалдел. Он у всех спрашивал, где находится Одесса, находясь здесь. А я с сифоном в это время, сейчас одену очки, ребята, я с сифоном в это время пытался заряжать. Вы правда пишете для Райкина? Я говорил, правда. Муся, дай ему 4 атмосферы. В Одессе еще пахло керосином. А я по просьбе Говорухина был почему-то председателем жюри. У меня дома был душ над унитазом, и я ни черта не понимал в кино. Но был Марчелло Мастрояни, потом дочь Чарли Чаплина, вы, наверное, помните, она была здесь не так давно, была, сидела в зале. Я кричал им, рожайте позже, чтобы у ваших детей была возможность хотя бы, чтобы мы увидели ваши черты у ваших детей и у ваших внуков. Дочь Чарли Чаплина сидела вот здесь в проходе в Одессе в оперном театре. Одесса создала сама себя. В Одессе нет незнакомых, вы заметили? Ты можешь о чем-то спросить любого и обратиться к любому. Где вы еще видели город, где нет незнакомых? Одесса все время создает что-то. Здесь что-то процветает и произрастает на улицах, в душах, во дворах, на верандах, балконах. Вдруг в городском саду запели с балкона люди, не птицы. Музыка над городским садом с балкона чьей-то квартиры. Разве можно это себе представить в Костроме или даже в Вапнярке? Абсолютная и полная неповторимость нашего города, состоящего из музыкальных балконов. Люди такие рождаются у таких же поющих женщин. За создание одесской женщины Бог заслужил Нобелевской премии. Якорь эмблемы Одессы, а женский смех – звук этой эмблемы. Думаю, ветер разносит над морем нежный женский виноградный смех, а город рождает мужчин, способных собрать этот сладкий виноградный смех, пьянящий, как вино, возбуждающий, как коньяк. Обожаю женский поцелуй с легким запахом хорошего вина и очень люблю взгляд после этого поцелуя. Спасибо за внимание. Счастливого фестиваля! Спасибо большое, Михаил Михайлович. Спасибо вам огромное за ваше творчество, за ваши замечательные слова.